Кот – это полноценный член семьи. Точно так же, как и со всеми, кто живет вместе с вами, с котами нужно договариваться. Это сделать и сложнее, и проще, чем с людьми. В целом же, если вы наблюдаете за своим котом, любите его и имеете хотя бы базовое представление о языке кошачьего тела, договоритесь. У кота нет цели превратить людскую жизнь в ад. Он просто хочет жить в свое удовольствие. Помогите ему в этом, и сможете получить в ответ любовь и даже своеобразную преданность. Сегодня поговорим про основные вехи в переговорах с нашими пушистыми друзьями. В первую очередь, это последовательность в действиях и решениях. По сути, с любым котом вы, как и с человеком, заключаете своеобразный устный договор. Что-то нужно коту, что-то нужно вам. Кот учится получать необходимое ему, вы учитесь уживаться с котом. Поэтому договаривайтесь на определенные жесты. Если мяукает голодный кот, кормите. Если запрещаете коту лазить по столам, то исключений быть не должно. Если только вы хотя бы 1 из 10 раз ленитесь напоминать коту о том, что стол табу, плюньте на бесполезную трату нервов. Кот победил. Аналогично с мебелью и когтями, укусами за руки, охотой за ногами, ночными забегами и так далее и тому подобное. Кот должен абсолютно точно знать, что есть действие, за которое его хозяин совсем не похвалит. Будет ли кот слушаться? Не обязательно. Но то, что будет точно знать, что нашкодил, это 100%. Минимизируйте перемены. Коты жутко консервативны. Им зачастую гораздо проще дается поменять хозяев, чем переехать в другую квартиру. Поэтому переезды, новая мебель, перенос лотка в другое место, смена наполнителя и так далее и тому подобное, все эти вещи лучше сводить к минимуму. Коты, как и люди, по-разному реагируют на стресс. Они могут гадить в тапки, сделаться злыми и мстительными, отказаться от еды или же переехать жить под диван. Если уж без перемен никак, уделите в такие промежутки времени чуть больше внимания своему любимцу. Помогите ему справиться с изменениями в жизни. Помогите коту в реализации его насущных потребностей. Коты чистоплотны. Не забывайте менять наполнитель и содержать лоток в чистоте. Коты нуждаются в возможности тянуть свое тело. Именно для этой цели и нужна когтеточка. Если кот вместо когтеточки использует мебель, когтеточка банально не позволяет ему тянуться так, как ему нужно. Играйте с котом, чтобы он мог закрывать свои охотничьи инстинкты хотя бы за счет игр. Дайте ему нужный корм и достаточно чистую в кошачьем понимании воду. Это все гораздо проще, чем кажется, но очень и очень важно для котов. А полностью довольный кот редко ищет себе дополнительные развлечения. Можно ли наказывать кошек? Пожалуй, этот пункт самый спорный. Лично я считаю, что и можно, и для некоторых товарищей даже нужно. Вопрос лишь в том, как это делать. Не нужно верещать не своим голосом, лупить бедное животное чем попало. До кота нужно донести, что он сделал что-то не так. Для этого более чем достаточно стоп-слов типа «нельзя» или формальных хлопков по наглой жопе. Ключевым фактором здесь является сам факт наказания. Понимание того, что кот сделал что-то не так. Это, в том числе, связано со спецификой кошачьего восприятия. Определенные места и действия ассоциируются у кота с негативом. Не болью, а именно негативом. То есть укол у ветеринара и выговор с занесением в личное дело кот может спокойно поставить на одну доску. Ему не понравилось и то, и то. И здесь как раз ключевой фактор именно ваша последовательность. Если нельзя, то всегда нельзя. Плюс кот должен быть пойман на месте преступления. Успел скрыться, не поймет, за что наказан. Так что, поймали? Сделайте выговор, хлопните легонько газетой. В общем, обозначьте свое неудовольствие. Для большинства котов это будет достаточно весомым сигналом. Главное, чтобы бонусы не перевешивали негатив. Если у вас на столе всегда любимая рыба кота, которую ему не дают, например, из-за диеты, плевать он хотел на негатив. Есть, конечно, упрямцы, которые ищут приключения на свою пятую точку, но их относительно немного. Космос, например, точно знает, что ему можно, что ему нельзя, и обычно старается не нарушать. И для этого не понадобилось никакой сверхъестественной дрессировки. Еще раз, как наказывать? Ловить на месте преступления, подобрать четкий сигнал для кота, что он провинился. По сути все. Количество нарушений это точно сократит. Убрать их до нуля?
Ну, это все-таки коты. Если они этого хотят, то время от времени будут пробовать ваш запрет на прочность. Вместо итогов. Договориться можно всегда. Главный вопрос – желание сторон вести диалог. Коты к этому самому диалогу открыты почти всегда. Так что проблема обычно в людях.